Что бы в этом мире ни происходило, какие бы события ни происходили, даже если тебе кажется, они от тебя далеки, не сомневайся, это все для тебя. Надо поверить, что это так. Каждый человек, который встретился на твоем пути, он встретился для чего-то. Каждое событие, которое произошло, оно не случайно. Каждый разговор очень важен. Случайность – это псевдоним Бога, который не хочет подписываться своим именем. Поэтому даже случайности, разруха, хаос и так далее нужны для чего-то, для того, чтобы создать что-то новое.